Богом аминь. Что тебе на вече благодатное небо, якого сеялось солнце правды, рай, яко проземляется в тех нетления, девы, яко прибыла есть нетленно, чистой мази, яко имела есть на святых и объятием сына, всех Бога, того молись, спасися душа наша. Стопы моя направи, как пословеси твоему, и да не обладает мною всякое беззаконие. Избави меня от клеветы человеческие, и сохрани заповеди твоя, лице твое просвети на раба твоего, и научи меня оправданием твоим. Да исполнится уста моя хваление твоего, Господи, я когда воспою славу твою весь день великолепие твое. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше. Святые, посети, исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно веки веков. Аминь. Отче наш, иже на небесе, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе и на земле. Хлеб наш насущный, дай нам днесь, и остави нам долги наши, яко же мы оставляем должником нашим. И не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое Царство, сила и слава Отца и Сына, и Святаго Духа, ныне присно во веки веков. Аминь. И светлый Господи знамя носила нас, радуги поющих тебя, пришел и сиявился и сей, свет непреступный. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Иже на всякое время, на всякий час, на небеси и на земле поклоняемый, славимый Христе Боже, долготерпеливее, много милостивее, много благоутробнее, иже праведное, любя грешное, милое, иже вся завыка спасения, обещания ради будущих благ. Сам Господи, прими наши в части и молитвы, и исправи жизнь нашу к заповедям Твоим. Души наши освети, телеса очисти, помышления исправи, мысли очисти. И избави нас от всякие скорби, злой болезни. Огради нас святыми Твоими ангелы, да ополчениями их соблюдаем и наставляем. Достигнем соединения веры и в разуме преступной Твоей славы, яко благословенности во веки веков. Аминь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно веки веков. Аминь. Честнейшую херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истрения Бога Слова Родчего, сущую Богородицу Тебя величаем. Именем Господним благослови, Отче. Молитвами святых Отец наш, Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Аминь. Христе, свете истины, посвящая, освящая всякого человека, грядущего мир, да замется на свет лица Твоего, да небо свет неприступный. И исправи стопы наших к деланию заповедей Твоих. Молитвами причисти своей Матери всех святых Твоих. Аминь. Кандак. И светлый Господи знамя за нас, разве поющий тебя, пришел и сиявился и сей, с
свет непреступный. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Твоей Матери всех святых, помилуй Ты, спаси нас, яко благ и человека любит. Пустыня и сухая земля, и возрадуется страна необитаемая, расцветет, как нарцисс. Великолепно будет свести и радоваться, будет торжествовать и ликовать. Слава Ливана дастся ей, великолепие кормилой Сарона. Они увидят славу Господа, величие Бога нашего. Укрепите ослабевшие руки, утвердите колено дрожащее. Скажите робким душою, будете тверды, не бойтесь. Вот Бог ваш придет, отмщение, воздеяние Божие. Он придет и спасет вас. Тогда откроются глаза слепых и уши глухих отверзутся. Тогда хромой скочит, как олень, язык нему будет петь. Ибо пробьются воды пустыни и в степи потоки. И превратится призрак вот в озеро и жаждущая земля в источнике вод. Жилище шакалов, где не покоится, будет место для тростника и камыша.
и будет там большая дорога, и путь по ней назовется путем святым. Нечистый не будет ходить по нему, но он будет для них одних, идущие этим путем, даже и неопытные не заблудятся. Льва не будет там, и хищный зверь не зайдет на него, его не найдется там, а будут ходить искупленные, и возвратятся избавленные Господом, и придут на Сион с радостным восклицанием, и радость вечная будет над головой их, они найдут радость и веселье, а печаль и воздыхание удалятся. Премудрость. Пророчество Исаии на чтение. Вон мем. Так углаголит Господь. Жаждущие, идите все к водам, даже и вы, у которых нет серебра, идите, покупайте и ешьте. Идите, покупайте без серебра и без платы вино и молоко. Для чего вам отвешивает серебро за то, что не хлеб, и трудовое свое за то, что не насыщает? Послушайте меня внимательно и вкушайте благо, и душа ваша насладится туком. Преклоните ухо ваше и придите ко мне, послушайте, и жива будет душа ваша, и дам вам завет вечный, неизменные милости, обещанные Давиду. Вот я дал его свидетелям для народов, вождем и наставником народам. Вот ты призовешь народ, которого ты не знаешь, и народы, которые тебя не знали, поспешат к тебе ради Господа Бога твоего и ради святого Израилева, ибо он прославил тебя. Ищите Господа, когда можно найти его, призывайте его, когда он близко. Да оставит нечестивый путь свой и беззаконник помыслы свои, и да обратится к Господу, и он помилует его, и к Богу нашему, ибо он мил, многомилостив. Мои мысли не ваши мысли, не ваши пути, пути мои, говорит Господь. Но как небо выше земли, так пути мои выше путей ваших, и мысли мои выше мыслей ваших. Как дождь и снег не сходит с неба и туда не возвращается, но напояет землю и делает ее способную рождать и произращать, чтобы она давала семя тому, кто сеет, и хлеб тому, кто ест, так и слово мое, которое исходит из уст моих. Оно не возвращается ко мне тщетным, но исполняет то, что мне угодно, и совершает то, для чего я послал его. Итак, если вы выйдете с весельем и будете провожаемы с миром, горы и холмы будут петь пред вами песнь, и все дерева в поле рукоплескать вам. Вместо терновника вырастет кипарис, вместо крапивы возрастет мир. Это будет во славу Господа, в знамение вечное, несокрушимая премудрость. Пророчество Исаия на чтение. Вот, и в радости будете почерпать воду из источника спасения, и скажет в тот день: славьте Господа, призывайте имя Его, возвещайте в народах дела Его, напоминайте, что велико имя Его. Пойте Господу, ибо Он соделал великое, да знают это по всей земле. Веселись и радуйся, жительница Сиона, ибо велик посреди тебя, святый Израилев. Прохимен, глаз третий, Господь, просвещение мое, спаситель мой, кого боюсь он? Господь, просвещение мое, спаситель мой, кого защитник от живота моего, от кого устрашуся. Господь, просвещение мое, спаситель мой, кого боюся. Господь, просвещение мое, и спаситель мой, кого боюся. Коринфянам послание святого апостола Павла, чтение. Братья, не хочу оставить вас в неведении, что отцы наши все были под облаком, и все прошли сквозь море, и все крестились Моисея в облаке и в море, и все ели одну и ту же духовную пищу, и все пили одно и то же духовное питье, ибо пили из духовного последующего камня,
камень же был Христос. Мир тебе, чтущему, премудрость прости, услышим Святаго Евангелия, мир всем. От Марка Святаго Евангелия чтение. Слава тебе, Господи, слава тебе. И было в те дни, пришел Иисус из Назарета Галилейского и крестился от Иоанна в Иордане. И когда выходил из воды, тотчас увидел Иоанн разверзающиеся небеса и духа, как голубя, сходящего на него. И глас был с небес: «Ты, Сын мой возлюбленный, в котором мое благоволение». Слава тебе, Господи, слава тебе. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Господу помолимся. Господи, помилуй. Благословение святых Божьей Церкви и соединение всех. Господу помолимся. Господи, помилуй. В святом храме всем и с верой, благоговением и страхом Божьим, входящих вонь, Господу помолимся. Господи, помилуй. Православном епископ Всероссийской Церкви, Господи нашим, Высокопреосвященнейшим митрополите Ларионе и всей во Христе, братья наши, Господу помолимся. Господи, помилуй. О многострадальной стране нашей российской, православных людях и об Отечестве в России несущих, и о спасении Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде всем, всяком граде в стране и верою живущих них, Господу помолимся. Господи, помилуй. Благорастворение воздухов по изобилию плодов земных и временах мирных, Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугающих, страждущих, плененных и о спасении, Господу помолимся. Господи, помилуй. Еже освятитеся в Адам, сим силу и действием наитим Святаго Духа, Господу помолимся. Господи, помилуй. Еже не сходите на воды сия очистительному присущной Троице действу, Господу помолимся. Господи, помилуй. Еже даруватеся им благодать и избавление благословению Иорданову силою действием наитим Святаго Духа, Господу помолимся. Господи, помилуй. Якото Господь Бог измет нас от всякого навета и искушения сопротивника, и достойный соделает обещанных благ, Господу помолимся. Господи, помилуй. Еже просветитеся нам просвещением разума и благочестия, наитием Святаго Духа, Господу помолимся. Господи, помилуй. Еже не спаслати Господу Богу благословение Ордановое, освятите воды сия, Господу помолимся. Господи, помилуй. Еже выйти в Одессе освящение, дару грехов избавления, во исцеление души и тела и на всякую пользу изрядну, Господу помолимся. Господи, помилуй. Еже быть в Одессе, приводящей в жизнь вечную, Господу помолимся. Господи, помилуй. Еже явитесь сей отгнание всяко навета видимых и невидимых врагов, Господу помолимся. Господи, помилуй. Почерпящих и емлющих Иова освящение домов, Господу помолимся. Господи, помилуй. Во избытии сей, во очищении душ и телес, всем верою приемлющих и причащающихся от нее, Господу помолимся. Господи, помилуй. Еже сподобитесь нам исполнитесь освящение вот сих причащением невидимым явлением Святаго Духа, Господу помолимся. Господи, помилуй. Еже услышите Господу Богу глас моления нас грешных, и помиловайте нас, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Избавитесь от всякой скорби, гнева и нужды, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй. Сохрани нас, Боже, Твоею благодатью.
Господи, помилуй. Через боковые ворота. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу, Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе друг друга весь живот наш Христу Богу предади. Господи Иисусе Христе, единородный Сыне, Сын в недре Отче, истины Божий, источнище жизни и бессмертию, свет от света, пришедший в мир, еже просветите Его, озари нашу мысль святым Твоим Духом, и прими нас, величество и благодарение Тебе приносящих, поеже от века дивных Твоих великодействиях, еже в последние веки Спасителем Твоим смотрение, в нем же, в наше немощное и нищее содеявся смешение, и работным мерам снишеды, и же всех царю, ище рабской рукой в Ордане креститесь и претерпел иси, да водное естество святи в безгрешне, пути сотворишь нам еже водой и духом паки рождения, и к первому нас устроивай освобождению, его же божественного таинства воспоминания празднующе, молимся Тебе, Владыка, человека любче, воскропи на нас недостойно рабы Твоя, по божественному Твоему обещанию, воду чистую Твоего благоутробия дар. Веже над водою сею, прошению нас грешных, благоприятно быть и Твоей благостью, и благословению Твоему ею нам же и всем верным людям Твоим дароватися, славу святаго и поклоняемого Твоего имени. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение с обезначальным Твоим Отцем, Пресвятым Благим, Творящим Твоим Духом, ныне преисне, во веки веков. Велись, Господи, чудно дела Твоя, и не единожды слово довольно будет пение чудес Твоих. Велись, Господи, чудно дела Твоя, и не единожды слово довольно будет пение чудес Твоих. Велись, Господи, чудно дела Твоя, и не единожды слово довольно будет пению чудес Твоих. Ты бы хотением от несущих, поеже быть и приведы всяческое Твоей державой содержащей тварь, и Твоим промыслом строящий мир. Ты от четырех стихий тварь сочинив, и четырьми временных рук лета венчал иси. Тебе трепещет умная вся сила, Тебе поет солнце, Тебе славит луна, Тебе присутствуют звезды, Тебе слушает свет, Тебе трепещут бездны. Тебе работает источники, Ты простер иси небо, яко кожу, Ты утвердил иси землю на водах, Ты оградил иси море песком, Ты кадаханием воздух излиял иси, ангельские силы Тебе служат, архангельские лица Тебе кланяются, многочитые херувимы, шестикрылатые серафимы, окры стоящие, и обретающие страхом неприступные славы Твоя покрываются. Ты бо Бог, Сын, неописанный, безначальный же и неизглаголанный, пришел иси на землю зрак раба приим. Подобие человечеством быв, не потерпел иси, Владыка, милосердие ради милости Твоя, зреть, а дьяволом мучимо род человеча. Но пришел иси и спас иси нас, исповедуем благодать, проповедуем милость. Не таим благодеяние, естество нашего рода освободил иси, действенно осветил иси утробу Рождеством Твоим. Вся тварь воспевает Тебя, явшегося, Ты, бо Бог наш, на земле явился иси, в человеке пожил иси. Ты иорданские струи осветил иси, с небесе не спасла бы святаго Твоего Духа, и гламы там гнездящихся сокрушил иси змеев. Самому человека любче прийди и ныне наитием святаго Твоего Духа, освети воду сию. Самому человека любче царю прийди и ныне наитием святаго Твоего Духа, освети воду сию. Самому человека любче царю прийди и ныне наитием святаго Твоего Духа, освети воду сию. И дашь ей благодать, избавление, благословение Иорданова, сотвори ее нетление, источник, освящение, дар, грехов, разрешение, недугов, исцеление, демонов губительную, сопротивным силам неприступную, ангельские крепости исполнену, да все почерпающие и причащающиеся имеют ее во очищение души и телес, во исцеление страстей, во освящение домов и ко всякой пользе изрядну. Ты бы иси Бог наш, Ты водою и духом обновивый, обветшавшее грехом естество наше. Ты иси Бог наш, водою потопивый, приной грех. Ты иси Бог наш,
и же морем, свободив от работы фараона, Моисеем род еврейский, ты бы еси Бог наш, разрезливый камень в пустыне и потекоша воды, и потоцы наводнишася, и жаждущие люди твои насытивые, ты еси Бог наш, и же водой и огнем, принявивый Илью Израиля от прелести Ваалова, сам и ныне, владыка, освети воду сию духом твоим святым, сам и ныне, владыка, освети воду сию духом твоим святым, сам и ныне, владыка, освети воду сию духом твоим святым, даже всем прикасающимся и причащающимся, мажущимся ею освящение, здравие, освящение и благословение. Спаси и помилуй, Господи, высокопресвященнейшего митрополита Илариона, и сохрани всех здесь предстоящих и молящихся, сохрани под кровом Твоим в мире. Покори всякого врага и супостата, дару нам вся ежека спасению, прошению жизни вечную. Да и стихиями человеки, ангелы, видимые и невидимые, славится Твое Пресвятое имя с Отцем и Святым Духом, ныне присно и во веки веков. Мир всем! Ты Духом и Твоему! Главы ваши, Господи, вы преклоните! Тебе, Господи! Преклони, Господи, ухо Твое, услыши нас, и же в Иордане креститесь, изволи во святивые воды. Благослови всех нас, и же преклонением Своевою, назнаменующих работное воображение, исподоби нас исполнить же освящение Твоего воды сия причащением, и да будет нам, Господи, во здравие души и тела. Ты бы еси освящение наше, и Тебе славу и благодарение, и поклонение высылаемся безначально Твоим Отцем и Пресвятым, благим и творящим Твоим Духом, ныне присно и во веки веков. О Иордане, крещающийся Тебе, Господи, очистое лися поклонение, родители по благости Христовши Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя, и Дух, виды голубини, известно ваше слово все утверждение, я уверился Христе Божий, и мир просвещи слава Тебе. О Иордане, кричащийся Тебе, Господи, прочистое лицо поклонение ради свидетельствовавший Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя, и Дух, и Голубине, известовавший совесть и утверждение, явлейся Христе Боже, и мир просвещи слава Тебе. Во Иордане, крещающийся Тебе, Господи, творческое лицо поклонение, родители была свидетельствовавши Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя, и Дух, виде голубини, известно ваше слово все утверждение, я Боже, имя просвещай, слава Тебе. Надо это использовать, снимать стихи. Делай потом. О Иордане, крещающийся Тебе, Господи, очистое лицо поклонение ради свидетельствовавши Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя, и Дух, виде голубини, известно ваше слово все утверждение, явлейся Христе Боже, и не просвещай славу.
грешением их человек. Нашим очищением очищается воевдарник. Един чистый и непременный, освящай ней воды, и главы змеи сокрушая в воде. Почерпаем Господи, сын, братья, много нас от Духа верно почерпающих. Невидимо подавается от Христа Бога и спаса душ наших. Плохо, да? Не видно было за мной. Еще? Еще? Уцепили. Премудрость Пресвятая Богородица, спаси нас! Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без искления Бога Слово росшую, сущую Богородицу тебя величаем. Слава Тебе, Христе Божие, упование наше, слава Тебе! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Иже в Иордане креститесь, изволю и нашего ради спасения. Христос, Христос, Бог наш, молитвами Пречистоса Матери всех святых, помилует и спасет нас, яко благо человека любит. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Сегодня отошла Господу мама Михаила Поряковцева. Да. Сейчас совершим краткую литию. Мы уже днем были, я чин погребения совершил от Пети, называют. Поэтому сейчас все вместе помолимся. Солнце неправильно скачавшееся, душу рабы твоей спаси, упокой. Сохраняет ублажение жизни, я был тебе человека любящий. Покровище твое, Господи, и жизнь сотрите твою, упокой боится. Упокой душу раба твоя, я поедини си человека любящий. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ты и всему сошиды воды, узаконных разрешивы. Самы душу рабы твои я упокой. Имени пресно и во веки веков, аминь, едино чистое и непорочное древо. Бога здесь и не ручая, молит спастися душею. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Тебя, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимся, упокои душу, чтобы Боже, раи свои же, простите всем всякому прегрешению, вольному же и невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Якобы Господь Бог наш учил, все правильные упокоиваются. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божие, Царство Небесное, оставление грехов, и я у Христа бессмертного Царя и Бога нашего просим. Господу помолимся. Боже, духовы, всякие плоти, смерть поправлял, возьми за миру Твоему даровал. И сам, Господи, упокой душу усопшей рабы Твоей Раисы, вместе с ветви, вместе с злачей, вместе покойней. Отнюдь избежи болезнь, печали, воздыхание, и всякое согрешение, содеянное ей словом, делом или помышлением, яко благи человека любит Бог, прости. Яко не человек и жив будет, и не согрешит, ты б один корми греха. И правда Твоя, правда веки, и Слово Твое истинное, ко Тыси воскресенье, жизнь и покой усопшей рабы Твоей Раисы, Христе Божий наш, Тебе славу высылаем, с обезначальным Твоим Отцем и Пресвятым, благим и житворящим Твоим Духом, ныне присно и во веки веков. Аминь. Мудрость
Пресвятая Богородица, спаси нас. Славнейшую, без сравнения, Серафим, без исцеления Бога Слова, росшую, сущую Богородицу, тебя величаем. Слава тебе, Христе Боже, упование наше, слава тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Воскресе из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвен причисться Своей Матери всех святых, помилует и спасет нас, яко благо человека любит. Аминь. Во блаженному спении вечный покой подаст Господу, собчера века Раисе, и сотвори вечную помять. Вот я сейчас уезжаю, прошу ваших молитв. Завтра в Потеряевке освящать и в Корчино еще поеду днем. Храни всех вас, Господь.